Здравствуйте! Сегодня я вам покажу, как починить микроволновку своими руками в домашних условиях. Вот у меня в старой микроволновке сломалась вот такая вот штукенция. Называется слюда. Она располагается вот тут вот. Внутри, на правой стенке. Я беру любую коробку, вот я из-под USB Wi-Fi беру. Разрываю ее. Вот таким вот образом. Ложу слюду на картон и обвожу нужной формы, чтобы была. Она у меня еще тут вот подломана. Так что она уже по-любому не подойдет, даже если целая была бы не сгоревшая. Вот так вот я ее обвел. Теперь вырезаю. Это лишнее. Тоже лишнее на выброс. И получается вот такая вот штукенция с этой стороны. Такая с этой такая. Вставляем на место, где должна стоять слюда. Берем стакан холодной воды, ставим в микроволновку, включаем сеть и включаем, чтобы проверить, работает ли микроволновка. Поставил на 2 минуты.
Вода нагрелась. О, даже пар идет горячая. Если видео было полезным, ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить что-то новое. Всем спасибо, всем пока.